Шведско-британский миллиардер Йохан Элиаш купил около 400 тысяч акров, примерно 160 тысяч гектаров, тропических лесов Амазонии в Бразилии. Элиаш сделал это не с целью получения прибыли от древесины, а чтобы защитить природу и остановить уничтожение уникальной экосистемы. Ведь каждый квадратный метр тропических джунглей – это дом для многих видов животных и растений. Он выкупил всю лесозаготовительную компанию GTL Amazonas, после чего прекратил ее деятельность и работу лесопилок на этой территории. А как вы считаете, достоин ли уважения поступок Йохана Элиаша? Напишите в комментариях.